Всем привет, ребята, меня зовут Саша, и вы на канале Игрогеймер. И сегодня снимаю для вас новое видео. И оно будет посвящено прохождению 190-го боя башни старшего ветра обычной. Вот за такую команду я хочу его попробовать его пройти. Вот такая у меня снаряга на Джонни. Да, кстати, змеиная кожа мне сейчас выпала с обычного боя. Я был очень рад. Еще по наследению и все. Пусть она больше мне не падает. Пусть поддает доводил. Я буду очень рад. Вот такая на Соне. И вот такая на Кэсси. Она мне нужна чисто ради пассивки, чисто ради 20% блокбрейкера. Давайте посмотрим, что у этих мальчиков. Понятно, забирать эффекты будет. Так. У этого, в принципе, ничего такого смертельного. У этого тоже, блин, самый опасный тут класс Interest. Пассивка Сони-то не работает на боссах. Но я имею в виду вот эта красная карточка, вот эта. Не работает же она на боссах. Блин, я бы с удовольствием бы сейчас скипнул Рейдена Injustice и дрался бы с кем-нибудь другим. Увы, но у меня такого шанса нет. К сожалению, и к большому даже, к сожалению, я так скажу. И я надеюсь, эта попытка не будет такая же, как в 170-м бою. Но, в принципе, эти бойцы у меня очень хорошо прокачаны, и я уверен, что вот с ними я сейчас на изи расправлюсь. Вот видите, обычный дэмэдж с первого спецприема 105 тысяч, ребята. Вдумайтесь в эти цифры. 105 тысяч с обычного первого спецприема. Это где видано? Давайте, ребят, воюем. Тихо! Успокойся. Мальчик, успокойся. Ты чё? Успокойся. Тихо! Тихо, не сказал. Давайте еще раз. Мы неплохо их так дамажили, я вам честно скажу. Блин, может быть, сделал талант на привязку с первого спецприема? Я, конечно, не знаю. И что это за талант? Я о нем лишь слышал, но, может быть, реально попробовать найти его и прокачать? Будет, по-моему, полезно. Блин, вот с кем я готов драться, но не с тобой. Стоп! Блин, зачем ты заблокировал? Животное! Я сейчас его скипнул с помощью этого страха. Стоп. Хорошо, давайте отменяем ему спецприемы. Хорошо. Блин, вампиризма. Как я 230, слышь, ты офигел? Давай прикол свой заканчивай делать. Дай мне ударить. Хотя бы раз. Я второй хочу юзнуть. Может быть, стоило поставить ржавую бензопилу. Но тогда бы дэмэдж был не очень сильный. 109 тысяч. 146! Блин, я, по-моему, больше бы нанес с первого спецприема. Конечно, 200. Второй дерьмо. Я это понял. Но, по-моему, за первую попытку мы неплохо так хп нанесли. Блин, ну Люкана пришел вообще, это было не по плану. Что делать? Вопросики. Что делать? Не, эта команда я вижу. А, чего? Мне казалось, я куда меньше урон нанес. Ребята, это команда имба. Даже если у вас нету алмазок, команда Combat Cups, даже не прокачанная спецагент Кейс Кейдж, имба лютая. Всем советую за нее играть. Это что за дэмэдж? Простите, пожалуйста. Алло, Назарам студия, это, простите, что за дэмэдж был просто за 2 минуты, а? Я в шоке, ребят. Нет, Джонни Кейдж с такой снарягой имбалюта. Так, куда звук делся? А, вот он. Просто 50 тысяч никуда ушли у него. Тихо! Нет! Ненавижу эту его атаку. Тихо. О, хорошо попался на этот старый трюк. Сколько этому трюку уже лет? Просто ставишь блока, противник начинает атаковать, а ты просто
Ты юзаешь первый спецприем. Реально, сколько лет этой уже тактики? Блин, Ласик, ты, конечно, сюда не... Ты, конечно, не по адресу пришел, так сказать. Так, ты пойдешь к себе домой. Ты нам здесь пока что не нужен. Пожалуйста, Injustice. Какое сопротивление? Чтобы есть сопротивление к страху? А, это же реально считается как негативный эффект. Ну, ребят, минус 50% у него уже. Хорошо, чё? Думал, я такой простой. Не. Хорошо. Инжайс как раз. Блин. Пусть он лучше на кейсе юзает. Хотя, стоп. Увечит она ни на что. А откуда рассеивание? Он похитил. Он рассеиваем похитил. Надо будет убрать зеленую снарягу с Кэсси. Блин, мой самый основной дэмэдж-дилер пошел отсюда. Ладно, ну в принципе у меня еще не было такого результата за 2 попытки. Хорошо. Блин, реально хорошо, что я вспомнил про пассивку спецагент Кэсси Кейдж. Я про нее, когда сезон на спецназ, вообще не забываю. Блин, вот бы ее прокачать хотя бы на 5 слейн, тогда фатально вообще буду всех разносить. Да хилься, мне все равно на тебя пофиг сейчас. Он, я надеюсь, последним стоит? По-моему, он реально последним стоит. Не бойся, скоро твоя молния погаснет. Или это про огонь? А неважно, а кого это интересует? Блокбрекер бездонный сосуд с крови, хорошо. Блин, я реально снял тому Реду на увечь просто. Ну, знаете, в принципе, рассеивание это не такая уж страшная вещь. Пофиг, я с ним все равно, надеюсь, сейчас расправлюсь. Да, Люкан последний. А у этих Рейденов так мало хп. И это за 2 попытки. У меня столько хп на них было, а с 3 попыток, может быть, реально сделал свою основную команду в Combat Cup? Ну, блин, знаете, в чем есть прикол? Эта команда, конечно, сильная. Но в обычных боях лучше моя основная из Скорпионов, потому что МК-11 просто всех зарешает. По-моему, если сопоставить эти команды, победит МК-11 даже один. Потому что скорость зарешает. Погнали. Блин, по-хорошему, знаете что? Убрать бы его на классика Рейдена. Но я хочу реально добить сейчас обоих Рейденов. Так что избавлюсь от него, а потом от классика. Остается только один Люканистерс. Хорошо, 105. Может поменяться? Да не, пока не надо. Хорошо. Блин. Нет! А вот сейчас лучше поменяться, реально. Тихо. Тихо, я сказал. Я сказал тихо. Вот его реально сейчас скипать. Ока! Простите, откуда у него взялся второй спецприем, я не понял. Ребят, а вы видели, откуда у него первый спецприем взялся? Пожалуйста, поменяйте. Хорошо. Тихо. Бежаем. Даже блок. Пофиг. Пробивание блока, точно. Пассивка же Кейси Кейдж. Это не блокбрекер с основных атак, это блокбрекер со всех атак. Кайф. Блин, дракончик прилетел. Ладно, главное сейчас. Все! Так, надо сейвить Джонни. Сейчас он основной. Ребят, я реально могу. Нет, я не могу. Хотя нет, смогу. Если... Да зачем ты меня переатаковал? Я бы реально мог бы за эту попытку просто 2 Рейденов послать отсюда. Ну, ёшкин кот. Хотя, может быть, если ты поменяешься, сделаешь одолжение мне, я с ними еще расправлюсь. Может быть, вот так я тебя убью. Бежу. А чё, дамаж такой мелкий был? В смысле, я чё, под 100 не попал? Ха! Он хотел поменяться, чё я ржу? Реально, чё, дамаж стал такой мелкий? Он чё, снарягу как-то смог не сломать? Пробивание щита, ребят! Пробивание щита. Хорошо. Нет! Да блин!
Вот же ж ты, говнюк какой. Какое сопротивление, а? А где блокбрекер? Мне что не и один, и второй от пассивки. Один от старяги, другой от пассивки. Там около 50. Неужели такой невезучий? Кстати, ребят, объясню, почему я не открывал пакет Джейсона Вурхиза, которые были на пятницу 13-го. Я объяснил это в прошлом ролике, но запись случайно обрубилась. К счастью, это не повлияло на бой. В общем, ребят, я эти паки не открывал, потому что мне просто смысла их открывать нету. Зачем мне это? Да, я, возможно, бы выбил себе ужаса в коллекцию и слэшера, но зачем они мне? Подумайте реально, зачем мне те персонажи, которые у меня не прокачаны? Бонус в режиме выживший, да, хорошо. Но мне же надо постараться уже проходить Жим Бога, Фатальную башню. Так что мне надо сначала раскачать свой аккаунт, а для этого хотя бы докачать Скорпиона МК-11, Сабзира и Джейд, и все. Там уже можно разваливать, а потом можно и скидочные паки, и которые появляются обычно. Вот и них можно уже тогда открывать спокойно. Но сначала я реально хочу докачать своего Скорпиона, Джейд и Сабзира до 10-го слияния, чтобы режим Бога проходить. Смертельный удар 303 тысячи! О, вернее, 330 тысяч. Ребята, реально, я сначала лучше докачаю Юджейд, Саб-Зиро и Скорпиона до Икса. Буду проходить Фатальную башню, а потом все скидочные паки буду открывать. На это я согласен, на другое нет. Кстати, я вот сейчас отправлю походу в небосе. Мне же отсюда может выпасть редкая снаряга, если повезет. Но почему-то мне кажется, что не повезет реально. Кстати, ребят, это что? Финал? И что, ему сейчас реально отобью все, что можно? Чё дэмэдж, что он мелкий, я не понимаю, это... Это из-за кровавой бури, что ли? Ну пусть тогда страх добьет. Все, Люкан, иди... Ты чё такой живучий, ладно? Пусть ты умрешь самой отстойной смертью от самого непрокачанного перца в этой команде. О, я думал, не хватит, все, Люканчик, отсюда, быстро. Ребят, стоп, это 4 попытки, что ли? Или 3? Так, у меня было на этот бой 5 попыток, потому что я обновил. А, не, у меня 6 было. Я ж говорил, не повезет, блин, а я так надеялся. Мне отсюда 2 раза подряд снаряга редкая падала. Ладно, может есть еще шанс, что повезет. Реально, за сколько попыток я смог отыграть? За 4 попытки. Ну, в принципе, реально нормально. Я этот бой однажды за 5 попыток прошел. Так что, ну, рекорд поставлен. Я, ребят, напомню вам, за какую тему я буду проходить. 200-й завтра бой. Так что ждите. Ну, а если вам понравился этот ролик, вы можете поставить ему лайк. Если вам понравился сам канал, можете на него подписаться. Ну, а меня зовут Саша. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и до новых встреч. Пока-пока.